И всем привет, с вами я, Булади. Сегодня я покажу, как построить камин в Майнкрафте с шейдерами. Вот так вот. Вот такой вот камин получился. Это я уже третий раз, точнее уже четвертый переснимаю. Тоже в третий раз у меня лагал Майнкрафт и все. Ну ок, сейчас. Вот, ну, надо делать, во-первых, вот такую, что типа дыру. Вот тут 3 на 7, вот. 3 на 7. Ну и тут дальше мы берем и строим вот так. А тут мы берем, делаем адским камнем. Вот так вот. Вот так вот. Ну, тут мы ставим стекло. Ок, сейчас. Вот так вот берем. Так вот и ставим. Ну, конечно, это не так. Стоп, да это вообще не так ладно, окей, получилось. Другом построим. Это ошибка одна вот. Два вот таких слоя. Стекло вот так вот получилось. Дальше мы берем и делаем вот так. Вот так вот здесь. Ну, неправильно сейчас. Да блин. И вот тут мы берем вот так вот, делаем трубу. Кто как хочет. Не знаю. Ну все, у меня нормальная вот такая вот труба, мне больше всего нравится. Ну и берем, поджигаем. Тут такой желтенький огонь, потому что сейчас свет, потому что это шейдеры. Ну и вот. Вот так можно построить камины. Ну это очень прикольно для каких-нибудь замков, ну или что-то еще. Ну, каких-нибудь таких построек больших. Ну ладно, а с вами был я, Булади. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи и всем пока.